Я Руслан Колесов, я из Авдеевки, и мой город уничтожен войной. Вырос в Авдеевке, Практически все время там находился, работал. Периоды, когда у меня там не было долгие, это служба в армии два года. То, что мне нравилось очень сильно по городу, ну, частный сектор, конечно, но и наши ставки. У нас в городе есть два леса: один это посаженные леса, один лиственный, и второй лес. Они сходятся между собой хвойный. Между ними очень хороший клин. И вот в этих лесах очень хорошо было кататься на квадроцикле, потому что там песок между деревьями. А в лиственном лесу там был ручей. Ручей, вдоль которого росли деревья, и даже в сильную жару с деревьев сверха капала вода. То есть они поднимали эту воду, и оттуда вода капала. И постоянно была очень влажная тропинка, по которой тоже было очень здорово кататься. У нас была такая традиция, жена она не возражала. Я после работы в субботу на квадроцикл в любое время года. Зимой это снег, весной и осенью это грязь. А по лету можно и по песку покататься. И я часа два катался в основном за городом. У меня уже было понятие, что к нам идет война. Война крупная. Товарищ тоже в возрасте успокаивал меня, говорит, Руслан, не переживай, Ночью танки прогрохочут, а утром ценники будут в магазине уже в рублях. И никаких проблем. Я говорю, вы, ну, как такое можно даже предположить, что будет все тихо, спокойно? Я говорю, будет очень большая война. Пришли эти твари, и в городе началась, вот в городе началась разруха. Попытки зайти к нам на завод. Э, у нас э, на тот момент был директором генеральным Мусам Агамедов. Мы там разработка планов, как ему покидать кабинет в том случае, если дырявые, извините, зайдут на завод. То есть там под его кабинетом стоял УАЗик, на крышу которого он мог прыгнуть и не даться в руки, чтобы не, там, не подписать, не ни печать, ничего не сделать. А потом уже начались, помню, первые обстрелы, когда на БМП, БМП очень новый, просто с иголочки, зелененькие все, красивые, свежие. Со стороны Синовата к нам заехал Восток. В очереди настояли наши, а они заехали с обратной стороны завода и начался обстрел. И в этот момент я приехал на предприятие, э, зашел в ЖДЦ, женщины перепуганные были попадания по заводу, уже начали отключаться электричество от э, дымососов, э, печи начали гореть, потому что газ не эвакуировался из печей, все это в огне. Я зашел, женщин пытаюсь успокоить, поэтому понимаю, что ну, попадет это здание одноэтажное с очень тонкой крышей, достанется нам там всем. Успокоились, работы уже понятно, что никакой нет, все прячутся. Вот с этого момента уже началась настоящая война, которую мы почувствовали. Наш город освободили и, к сожалению, к моему большому сожалению, не смогли закрепиться в Ясиноватой. Наши дошли до горы с и даже установили флаг. Но, к сожалению, с... там есть завод по производству шахтного оборудования, и там очень много было танков российских. В итоге эти российские танки вышли и наших выбили из города. Вот, к сожалению, так бы была гораздо дальше сама территория, наша она бы меньше доставалась. С этого момента начались очень тяжелые времена с потерей электричества, восстановлением электричества. Электричества нет, нет воды, но был газ. Нам повезло, что была достаточно теплая зима. С этой теплой зимой многие пережили это все в городе. Частные дома вообще было достаточно нормально. Но помню себя, когда мы все-таки провели и дали очередной раз свет и уже дали на город. А привычка остается, что мы живем без света. То есть встал вечером, Идешь во двор кормить собаку и светишь себе фонариком, телефоном, потом думаешь, ну елки палка, свет же есть? На выключателе свет есть, и прям барос похож. В 5, по-моему, часов позвонила дочка. Обычно в это время она не звонит, она позже гораздо встает. Она находилась в этот момент в Харькове на учебе. И да, я помню этот звонок и ее крики о том, что нас обстреливает, и началась война, Путин обращается и говорит, подождите, может быть там что-то, не знаю, газ взорвался и какая-то проблема не военная. Потом он, открывайте интернет, смотрите. Все здесь удары по нашей висковой инфраструктуре да по нашим прикордонникам, прикордонным загонам. В многих местах Украины было чутно выбух. И начались у нас переживания, как дочь с Харькова забрать, потому что на Харьков наступление было такое очень жесткое. При этом в Авдеевке, ну, все продолжалось, по моему мнению, в тех же порядках, которые были. Редкие обстрелы, вокруг города, понятно, постоянная стрельба, но по городу попадали очень редко. То есть можно было даже выспаться. Этот день я, правда, помню, что паника у дочери, у жены, да и у меня, собственно, тоже, и мы не поймем, что делать. Как, их, как ее ее парня оттуда забрать, вывести. Это все потом организовывалось какими-то перекладными, не с неизвестными людьми. Доставали номера, либо люди сами звонили, не зная, откуда они наши номера брали, спрашивали, у вас там дети находятся? Да. Мы готовы их вывести, скажите адрес, во сколько. Мы готовы их довести, до... До какого-то пункта, после которого вы должны организовать дальнейшую перевозку. И это вот очень тяжелая неделя была. Когда уже поняли, что все, дочь переехала, она была в Черновицкой области, мы начали успокаиваться. То есть, что сейчас сделали с городом, за это ну, гореть в аду просто. Всем, кто отдавал приказы, кто просто этому радуется, кто стреляет, кто бомбы бросает. И кто это поддерживает? У меня сейчас мурашки по коже. Я приезжал, у нас на стенные часы обыкновенные кварцевые, и они показывали какую-то чепуху. Например, я приехал... В 12 часов дня часы показывают, например, 6 часов, либо 8 часов, неважно. Я остался, дома еще там кое-какой порядок понаводил, пособирал, что еще нужно было забрать, то, что, ну, что, чтобы не в попыхах, а осознанно. А на следующее утро, и я дома оставался, немножко протопил, там, как жена говорит, домовую печенье оставил. А утром я просыпаюсь, а часы показывают точное время. Вот. Они ждали меня. Там, ну, помимо дома, там же соседи, парк, за которым я ухаживал. Очень часто после работы, для того, чтобы там успокоиться или подумать, я брал бензокосу и косил траву в парке. Там помимо, помимо травы, конечно, много еще было дополнительной работы. Соседи помогали. Но эта работа, она была такая во благо, она очень сильно успокаивала и помогала какие-то решения принимать. Да, небольшой городок Авдеевка. Но тем не менее, каждый смотрел за своим участком. Мы там организовывали какие-то мероприятия. Ожидание салюта на День Металлурга, это же ощущение радости на новый год на елку сходить это какая-то традиция мы начали с 13 -го года организовывать э, мотокросс то есть у нас тринадцатом году мы провели кубок один из этапов кубка донбасса по мотокроссу и в четырнадцатом году мы в апреле смогли провести еще очередной этап но уже уже было плохо уже славянск бомбили но мы правда честно ну вот славянск это какие-то новости а что там как там нас это как бы не касалось к сожалению я думаю, я сейчас об этом очень сильно жалею, что вот тогда у нас не было понимания, насколько это будет серьезно. Сейчас я живу в Покровске. Очень хорошо, что сюда война в таком виде, как в Авдеевку, не дошла. Мы с вами спелкувались с приводом памятных мест в Авдеевке. Вы сказали про то, что дворец культуры. Он выглядел так. Да. Сейчас, угу. что вот, нашла в интернете, это так, а может, наведение. Может быть, сейчас и хуже, да. Здесь в основном то, что то здесь провалена сцена, и здесь основное – это зал зрительный, как раз который в 2012-2013 году был капитально отремонтирован, там были новые кресла, новые оборудования полностью. Ваш любимый завод? Так, Целин? Да. Когда к нам начали ездить различные представители, в том числе из прессы, они говорили, у вас завод по производству облаков. Такое романтическое название, это как раз момент тушения кокса, на предприятии было предусмотрено два типа тушения кокса: это сухое и при помощи воды. Mm -hmm. Как раз когда подается вода, большое количество пара. И действительно может показаться, что это облака рождаются с земли. Другая школа это тут вы началась. Да, вторая школа. В этой школе я учился с 4 по 8 класс. Вот так она выглядела до полномасштабного второго Она стала выглядеть гораздо лучше, чем в те времена, в которые я учился. Поскольку э, уже, по-моему, с 2015-2016 -го, -го года были предприняты усилия и областной администрации, и нашей местной, и были привлечены спонсоры, в том числе и из-за рубежа, по-моему, кто-то из Прибалтики. Э, очень много сил, средств вложили в школу, она стала выглядеть очень современно. Ну, у нас все школы в итоге были разрушены. Это ну, не знаю, какая цель. У меня нет понимания, для чего разбивать школы. Школы, больницы в первые годы войны, это 14-15 год, неоднократно предпринимались усилия, в том числе и заводом, и городом, обновляли стекла, освещение, окна, двери, крыши поскольку в крыше попадало, но оно все еще пока стояло. Сейчас то вооружение, которое применяется, не оставляет никаких э, надежд. Погроз виноград, Поэтому паблик у меня очень сильно проверяет дочь. Она сейчас живет в Киеве, и когда в Киеве проблема, понятно, мы переживаем. Но когда здесь что-то происходит, может быть, я не слышал какого-то взрыва, или не обратил на это внимания, или просто не хочу об этом говорить. Сразу, папа, что там, как там, ответь. Ответь, а, ну, значит, живой, значит, хорошо. Знаете, что вот в Телеграм есть Авдеевка, которая как... Разная. Да, да. Но у меня я туда не смотрю, не захожу, а моя жена заходит, пишет им, они ее блокируют, ну, пишет все, что они, она о них думает. Но бывает интересно читать о том, что люди, у людей прорывается, что вы там сволочи жировали все это время, все эти 8 лет, а мы тут из Авдеевки в Донецке нищебродствовали. Ну так вопрос, у тебя был выбор, ты его сделал к чему теперь пенять. Мы остались здесь сознательно. Если бы, не дай бог, Авдеевка осталась под ДНР, ну, мы бы тоже уехали. Есть такая неизбыточная мечта. Вот все, что наши города были разрушены, все эти стройматериалы собрать и выстроить высокий-высокий забор на границе с Россией, чтобы вот никогда их больше не видеть, не слышать, не знать, что там за стеной. Ну, какие-то живут орки, дикари. А что им они занимаются, а неважно.